Сегодня завершается полуфинал шоу-проекта «Голос за Уралье дети», и мы узнаем имя четвертого финалиста. Сәлем достар, бүгін Урал әріғі балалар дауышының полуфиналы адағына ала келіп етті. А кто достоин быть в финале еще, решаете вы. Дүрт қатнашудан тек біреу гына финалға өтесек. А на сцену выходит команда Натальи Костеркиной. Что же сегодня они будут исполнять? Классику или популярную музыку? Узнаем совсем скоро. А бізге хоқланып қарға ғана қалайынды. Люди, прошу я, потише, потише. Войны пусть гинут во мгле. Аист на крыше, аист на крыше. Мир на земле. Аист на крыше, аист на крыше. Мир на земле. Тембр Арины и ее звуковая подача, потому что она была такая мясистая, объемная, поэтому, и песня была интересная, поэтому, конечно же, я повернулась к ней, не могла не повернуться, и во время наших занятий все это было ясно, даже сама Арина признается в том, что я не знаю, куда убрать эту силу звука и как с ней бороться, поэтому вы обязательно должны мне помочь. Арина очень твердая девушка, такая уверенная, всегда впереди и, в принципе, живет только по своим каким-то стандартам жизненным, никого практически не слушает, то есть даже в выборе репертуара Арина тоже настаивала только на своем мнении, и мнение других ее не волновало, наверное. Думаю, что сегодня у Арины все получится, потому что мы репетировали, занимались, песня интересная, звучит хорошо, необычно, посмотрим, что будет во время выступления и не подведет ли нервы, волнение. Что это такое? Просто жуть, жуть, жуть. Не уснуть, ни снова не уснуть. Как лесная горная река. Ха! Музыка грохочет с потолка. Эй, видам наверху. От вас опять спасения нет. Не могу больше слушать. Я этот ваш кабалет. Эй, видам наверху. Не топочите, как слоны. От себя отдохните. Дайте тишины. Делу время, да-да-да-да-да-да. Делу время, да-да-да-да-да-да. Потеки час. Делу время, да-да-да-да-да-да. Делу время, да-да-да-да-да-да. Потеки час. Ну что это за рам? Ну как не стыдно вам? Сколько можно пить и танцевать, а? Завтра босиком мне вставать. Эй, вы там наверху, я не жду. Если я так решила, сама я к вам сейчас приду. Эй, вы там наверху, испила чашу я до дна. Есть предельной мука, все знают, мне я страшна. Делу время, да-да-да-да-да-да. Делу время, да-да-да-да-да-да. Потеки час. Делу время, да-да-да-да-да-да. Делу время, да-да-да-да-да-да. Потеки час. Ну что это такое? Стыд и срам. Быстро расходитесь по домам. Все, куролезть, колесить. Нет, что меня в гости пригласить. Эй, вы там наверху, я приглашения не жду. Если я так решила, сама я к вам сейчас приду. Эй, вы там наверху, ну раз у вас потихий час, поднимусь, ну чем я хуже вас? Делу время, да-да-да-да-да-да. Делу время, да-да-да-да-да-да. Потеки час. Делу время, да-да-да-да-да-да. Делу время, да-да-да-да-да-да. Потеки час.
Ну чем я хуже вас? Арина Кожина! Вау, вот это было весело и здорово. Вот так номер, вот так Вот это, танцы. ну, ты же готовый артист. Скажи, пожалуйста, а ты поешь и танцуешь вообще везде или только на конкурсах? Везде. Или везде. И дома, когда посуду моешь, кушать готовишь, гуляешь? Везде? Да. Клево. А вот у тебя в песне говорилось, все знают, в гневе я страшна. Вот я на тебя смотрю, я тебя не могу в гневе представить. Ты такая вот милая девочка, пушистенькие волосики, блестишь вся. Ты какая бываешь в гневе? Злая. Ой, как Злая. страшненько. Не надо так смотреть на меня. Я боюсь теперь. А вот Нет. нечего доводить своими вопросами. Я же только спросила. Нет, все здорово, Арина улыбается. Мне кажется, зрителям ты очень понравилась. Тебе аплодировали, подпевали. Ну а в момент, когда ты устроила здесь феерические танцы, чего уж там скрывать, мы там тоже танцевали, да, Да. Ильдар? Ты умница, мы аплодируем тебе Да. и дожидаемся выступления Посмотри на команд. меня. Вот там 5 раздают, бери. Ага. И пошла. В темной чаще тайны бродят, горы свысока глядят, зеркала озер безмолвны, реки давние лет хранят, полны других историй, все они не для меня, а в душе бушует море, и глаза полны. Алина Ким очень интересный человек. Алина занимается не только вокалом, занимается также скрипкой, поэтому у нее уникальный слух, она всегда слышит, и когда они пели в дуэте с Ариной, Арина могла немножечко переходить в другие ноты, и Алина тут же подхватывала, переключалась на другую вообще партию, все спокойно ловила на лету, также в движениях помогала, говорила, подсказывала, что делать так, что сделать иначе, какую терцию выстроить, как по звуку, звукоизвлечение какое, что сделать в динамике музыкальной. Поэтому Алина очень серьезная девчонка. Я думаю, что у нее очень большое светлое будущее. И сегодня у нас будет такая лиричная песня, и когда Алина ее поет, в моей душе, наверное, затрагиваются самые глубокие струны, что доходит до мурашек. Я думаю, что у Алины все должно получиться. Как тебе сказать, что я люблю? С ветром за руку лучи нам ловлю. А хочешь, будешь спать, а я свою. Это близко над звездой, мечту свою дарю. Белые ангелы, по небу летели мы, и просто хотели мы крыльями неба коснуться. Мы белые ангелы, по небу летели мы, и просто хотели мы крыльями неба коснуться. Что сейчас и куда бежать? Вместо неба раз с тобой полетать. Или хочешь, будешь спать, а я спою. И я буду над тобой, и тебе я приснюсь.
Алина Аким! Какое прекрасное выступление, исполнение. Я видел, как у твоего наставника глаза горели, когда ты пел, как она улыбалась и радовалась. И сейчас горят. Или это уже слезы, Наталья? Вас пробрало? Давайте, мы пока тоже за вас держим кулаки. Ты умничка, ты так здорово все сделала. Спасибо. И выглядишь ты отлично. И вообще ты всем нам очень нравишься. Так что я думаю, сейчас спинку распрями, как настоящий артист. И дожидайся решения наставника, потому что свой максимум ты на этой сцене только что оставила. Посмотри в небеса, облака, как паруса, вся земля причал, и уходит прочь печаль. Только ты, только мы, только небо. Вся жизнь на часах, наше счастье на весах, как звезда свеча, и уходит прочь печаль. Только ты, только мы, только ветер. Зария активная у меня очень девчонка. Всегда она была с нами на всех репетициях, за всех волновалась, также всем подсказывала. Но у меня такие все маленькие учителя, педагоги прям. Если ты в чем-то растерялся, то они всегда у тебя на подмоге, всегда поддержат, подскажут, что и как лучше сделать, и как это сделать правильно. Зария подсказала нам всем, как сделать танцы, что куда повернуть голову, куда опустить и поднять руку. Зария тоже надеюсь, что сегодня все получится у нее, потому что песня готова, она очень естественно ее поет, уверена в себе, поэтому будем надеяться на лучшее. Земли где-то за чертою неба, закрываю глаза и мечтаю об одном. Пусть любовь приходит в каждый дом, согревает цветом и теплом. Пусть надежды сердце озарится. Новый день, новый шанс, он не завтра, а сейчас. Как рассвет нам приходит после ночи. Новый день, новый шанс, это музыка для нас. Мир спасет, если ты захочешь. Посмотри вокруг, видишь, как сияет солнце. Где-то там высоко, нам свободно и легко. Ведь на карте больше нет границ. Мы летим на крыльях белых птиц. Улыбнется небо нам с тобой. Новый день, новый шанс, он не завтра, а сейчас. Как рассвет к нам приходит после ночи. Новый день, новый шанс, это музыка для нас. Мир спасет, если ты захочешь. Сколько долгих дней этот мир был холодным и был чужим. Сможем только лишь ты и я что-то изменить навсегда. Новый день, новый шанс, это музыка для нас. Мир спасет, если ты захочешь. Спасибо. Зария Салихова. Слушай, классная песня, Наталья, отличный выбор.
По-моему, легко могла бы стать гимном нашего проекта. Новый день, новый шанс, и музыка звучит для нас. И я выучила почти всю песню, так что садитесь, слушайте, расскажу сейчас до конца. Шучу, конечно. Зария, очень все здорово, платье стильное. Это Сибай вышит? Да. А какая улица? В Сибае есть Пушкина? Да. Клево. А ты не знал, вот Нет. так. Тебе должно быть стыдно. Возможно. Зария, смотри, ты сейчас себя хорошо чувствуешь? Ты совсем не волнуешься? Да уже не надо. Ты прозвучала отлично. Наставница, посмотри, сверкает улыбкой, поддерживает тебя. Зал тебя поддерживает. Все верят в твой успех. А это значит, все не зря. Значит, все правильно ты делаешь, выходя на сцену каждый раз. Мы желаем тебе удачи, дождаться решения твоего наставника, но и болей за своих друзей по команде. Соперниками как-то не хочется называть, потому Пусть что вот будут друзья. выглядит, как будто дружат все вот просто давным-давно и навсегда. Да? Это так? Ну тогда болеем за Ну, такая друзей. лучшая девочка тоже. Держи пятюню. Надменно смотришь свысока, до твоей вселенной не достать никак. И пусть твою охрану я не обойду, но имей в виду, ду-ду-ду, думаешь, я простая, ду-ду-ду-ду, думаешь, ты крутой, ду-ду-ду-ду, а я возьму и стану, да-да-да-да, суперзвездой, ей-ей-ей, буду я пару-рару, буду я под гитару, такая смелая, напевая, парару-рару-ра, буду я. Еву помню, она была такая классная, задорная, и когда я повернулась, я ни в коем случае не разочаровалась, потому что я увидела эту пышную юбку, этот задор, ну и песня была драйвовая, роковая. Я обожаю такой репертуар, поэтому это, конечно же, было мне близко, и я поэтому повернулась к Еве. У нее очень приятный тембр, высокие нотки прекрасные, звучат легкие, звонкие, но при этом есть мясо, есть хорошая опора на звук, и это не может не радовать, конечно же. С Евой также подобрали очень интересную песню. Думаю, что слушателям и всем она приглянется, понравится. Она такая немножечко в народном стиле, эта песня, поэтому есть небольшие сложности и в тональном плане, и в ритмическом плане. Песня сложная, но все в наших руках. Скажи, что будет с нами, когда за облаками темно совсем. Мое сердечко бьется, а я прошу солнца нам всем. Каждому все печали стороной, если ты со мной, я не боюсь. И прозрачной водой я по всей планете разольюсь. Я здесь, я остаюсь навсегда, да-да-да. Но ты моя высота. Я есть. Ну посмотри на меня, я живая вода. Живая вода. Скажи, что будет дальше, когда мы станем старше. С тобой молюсь, чтобы однажды познал на земле каждый любовь. Только мы все печали стороной, если ты со мной, я не боюсь. И прозрачной водой я по всей планете разольюсь.
Ева Махмутова! Слушайте, А как жаль, что нельзя вам показать, что сейчас делалось за кулисами. Да, вот эта какая- команда отжигает. Они такие пляски там устроили, а сейчас скромно хихикают. А мы все видели, да-да-да. ну такие классные девчата, какая классная дружная команда у вас, Наталья. Как хорошо вы подобрали. Они реально друг друга поддерживают и цветы несут. И вокалистка Ева замечательная. Если ты заставила своих друзей по команде такое там вытворять, значит точно все получится, Ева. Я построю маяк до неба, я на небе зажгу звезду, чтоб кем бы ты ни был и где бы ты ни был, ты знал, что тебя я жду. У Полины очень прекрасный тембр голоса. И Полина настолько делает все правильно, четко и уверенно, как будто она уже прошла все школы вокала и все знает, что делать, как делать. То есть очень чистая интонация. И хоть Полине очень мало лет, но поет она как взрослый, осознанный человек. Песню всегда настолько слышит, понимает, вникает в ее суть, думает, о чем поет. Это уникально. И даже во время дуэтов их дуэт трогал душу всех участников нашей группы. Все оставались всегда послушать, потому что это было до мурашек. И ее сольная песня тоже всегда приводит меня в восторг. Думаю, что у нее сегодня должно все получиться, потому что она интересная, харизматичная. Надеюсь, что все хорошо будет. Занеси меня в красную книгу, если кажется странным мой прикус. Но мы дети не неба индиго, не снаружи нет, а внутри да. Я не видела дня и ночи без сна, в этом море миров я волна. Я не видела страх так давно, я на устах моих скоплен слов ряд. Загляни в глаза мне, загляни в глаза, но не замирай, нет. Загляни в глаза мне, загляни в глаза и прочитай о том, что в мире, где нас растили так много гнили, так мало мира, но я буду сильна. О том, что в мире, где нас растили так много гнили, так мало мира, но я буду сильна. Нас так часто выбирают, словно кастик в фильме, не похожи на других и значит сразу фрики. Нас так часто видят так, как им нашили фильтры, но мы те, кто есть внутри, без этой лишней пыли. Так много взглядов ловили, как прожженные в Риме, надеясь на перемирие, ведь мы давно неулетимы. Корабль не плывет, если объявим штиль, и звери не едят зверей на водопой в мир. Загляни в глаза мне, загляни в глаза, но не замерзай, нет. Загляни в глаза мне, загляни в глаза и прочитай о том, что в мире, где нас растили так много гнили, так мало мира, но я буду сильна. О том, что в мире, где нас растили так много гнили, так мало мира, но я буду сильна. Полина Воронова! Вот это завершение. Такая жирнейшая точка. Полина, очень здорово было. Нет, я не про тебя сказала это слово на «ж». И точка тоже не про тебя. Ты шикарный вокалист. А точка — это в смысле завершения выступления вашей команды. Хорошо было. Да. Часто нет слов. Мы стояли, смотрели, слушали, балдели. Твои же девчата так опять зажигали под твою песню. Жаль, вы этого не видите. Там реально там так. Там другой концерт А идет давай всем параллельно. покажем. А ну идите все сюда, команда, выходим на сцену.
Арина Кожина, Алина Ким, Зария Салихова, Ева Махмутова и Полина Воронова. А теперь просто можно мы уберем звук, и, Полина, тебя попросим чуть-чуть, буквально спой кусочек припева, а вы все сделаете то, что вы там делали. О том, что в мире, где нас растили, так много гнили, так мало мира, но я буду сильна. О том, что в мире, где нас растили, так много гнили, так мало мира, но я буду сильна. Вот это здорово, классно! Это было Хэштег мощно. крутая команда. Слушайте, я все ждала, будут они вот это делать или нет? Сделали, спасибо большое. Отличное выступление целой команды. Девчонки, хорошо как было. Гульдар, хотим спросить вас. Поделитесь, пожалуйста, впечатлениями о выступлении вот этой замечательной команды. Ой, тут вообще, наверное, говорить неуместно вообще что-то. Мы же все услышали, увидели, и прям аж слов нет, девочки. Вообще красота, красавы. Умницы, молодцы. Афарин. Ну что ж, Наталья, момент истины, момент X. Можно я уйду? Да, уже поздно. Мы сейчас У вас был закончим, шанс. а потом все уйдем. А сейчас пока от вас все зависит, Наталья. И они сами взялись за руки. Смотрите, какая дружная команда. Вы знаете, когда много времени проводишь на работе, очень мало остается времени на семью. Вот за эти 2 месяца у меня появилась такая новая, очень талантливая семья, в которую я приезжала с таким большим удовольствием, как к родителям едешь на выходные с удовольствием, и отдыхаешь там душой и телом. Не надо меня перебивать. Вот. Также и сюда я приезжала, и девчонки ко мне приезжали, и это были такие душевные встречи, самые настоящие, не знаю. И сейчас сердце просто рвется на куски, напополам, потому что каждый из вас уникален по-своему. Каждый из вас лидер, абсолютный, с которым невозможно спорить. У каждого из вас есть стержень. И поэтому я вообще даже не расстраиваюсь, что кто-то сегодня не пройдет в финал, потому что вы у меня самые уникальные и индивидуальные. И находясь здесь, я еще раз в этом убедилась. Я хочу сказать огромное вам спасибо, что вы подарили мне такие положительные впечатления, эмоции. Я хочу сказать спасибо вашим родителям, вашему преподавателю, кто с вами так занимается, уверенно ведет вас к своей цели. Это просто невероятно. И дай Бог сил, здоровья и всего-всего. Спасибо вам огромное за это. Но в команде со мной остается один человек, и это Полина. Полина Воронова, 4-й финалист. Финалист из команды Натальи Костеркиной. Вы слышали, они все хором сейчас говорят ей молодец. Вот это вот команда, вот это достойно уважения. Девчонки, мы провожаем аплодисментами Полину. Ну, а поговорим с вами. А говорить будем с вами. Кто хочет первый? А давай начнем с этой стороны, Арина. Скажи, пожалуйста, пару слов благодарности. Да и любые какие слова хочешь сказать. Я хочу сказать спасибо Наталье Костеркиной за то, что вы со мной работали, всегда поддерживали, и низкий вам поклон. Спасибо большое, Алинка. Спасибо моей семье, бабушке, ну, всем, кто здесь работает. Какая умница. Зария. Я хочу сказать огромное спасибо Наталье, то, что вы со мной работали, то, что вы ко мне повернулись. Также большое спасибо хочу сказать Альбине Галеевне, то, что вы тоже с нами занимались. Это все благодаря только вам. Моей маме, то, что она тоже мне помогала. Всем моим друзьям, которые меня поддерживали. Я желаю Полине победить. Я хочу поблагодарить абсолютно всех, и ведущих наших прекрасных, и звукорежиссеров или операторов.
Ну ладно. Операторы тоже классные, все правильно говоришь. А также спасибо большое Наталье Костеркиной, что возилась со всеми нами. Ну и тоже большое спасибо Альбине Галеевне, которая с нами тоже занималась и помогала нам. Еще хочу выразить большую благодарность своей маме, ну, в общем, моим всем родственникам, которые всегда приходили ко мне и поддерживали меня. И спасибо за дружелюбный и хороший коллектив. Арина. Я хочу поблагодарить всех, и этот зал, и, короче, всех-всех-всех. Особенно большое спасибо Наталье Костеркиной, то, что занимались с нами, то, что вот продвинули меня вот так далеко. Это истинное удовольствие. Спасибо большое. Мы приветствуем на сцене финалистов шоу-проекта вокалистов «Голос Зауралья. Дети». Итак, первый финалист из команды Залии Нурлы София Гатина. Команда Гульдар Ишкуватовой Айгиз Байзигитов. Команда Натальи Костеркиной Полина Воронова. И команда Лины Кульбульдиной Ксения Егупова. Вот она, та самая великолепная четверка. Четверка финалистов. Скоро вырастет еще на одного человека. Я чувствовала дрожь, вот что я больше всего чувствовала. Я чувствовала, что я горжусь за себя, что я дошла до полуфинала. Я чувствовала гордость за остальных моих друзей, которые были в моей команде. Я чувствовала, что я не пройду, но я прошла. Я очень рада, что в финале, и я стану первой. Волнение и переживания участников позади, а впереди финал. Кем-кем еңесі һәм илем ақсаны өдінің қолында татасы. Телеверсию шоу-проекта «Голос Зауралья. Дети» смотрите на СТВ. А с вами были Елизавета Филиппова И Фаиза Зинбаев. До новых встреч!